Вот целый день слушаю какой-то стук непонятного происхождения. Слушаем. Очень хорошо слышно. Не мог понять целый день, что это. И вдруг увидел в этой баклажке шевеление. Я не знаю, что там. Сейчас буду смотреть. Взял для этого палку. Если хорошо присмотреться, кто-то шевелится внутри. Кто там шевелится, я не знаю. Это баклажка из-под лака. Видимо, это что-то приклеилось к лаку. Сейчас будем определяться. Вот это что-то испугалось уже видно. Я не знаю, что там. Лишь бы это на меня не прыгнуло. Что это? Опрокидываем. И что мы видим? Это огромный жук. Что он забыл в этой баклажке? Он просто стучит целый день и не дает мне покоя.